В нашей ситуации больше всех помогали, конечно, наверное, люди, которые просто узнали расчетный счет моей карты, карточку в и перечисляли Но были организации, которые э, перечисляли деньги с нашего города. Лукас, Алекс, Маркетопт, просто персональные персональная помощь депутата, холода. Люди, которые работают в торгово-промысловой палате. Сотрудники тех учреждений, где, где, я работаю. Кременчугский политех и косметика. Среди организаций, которые благотворительные, это фонд Черновецкого перечислил большую сумму. И Зарубежные организации, которые называются Сполученный Украинский Американский комитет и Ассоциация Украинок в Америке. Эти люди не искали, и не требовали никаких документов, через своих представителей персонально передавали деньги. Им большое спасибо. Периодически звонят люди которые говорят, получили вы нашу помощь. И оказывается, это был не первый взнос. Так что продолжают люди перечислять деньги. Но о том, кто сколько должен, какая организация обещала и дала или нет свою помощь, я не уточняла. Спасибо всем, кто откликнулся и помог нам в такой сложной ситуации.